Добрый день, уважаемые коллеги! Мы рады приветствовать вас в Коми-Республиканском институте развития образования. Сразу же просим прощения за небольшой технический сбой в нашей работе, а сейчас мы приступаем к нашей работе. Сегодня у нас первый в этом году онлайн-семинар в рамках онлайн-школы методиста. Вы знаете, что в условиях реформирования системы образования методическая работа имеет особую значимость и ценность. Благодаря эффективно организованной методической работе учитель избавляется от устаревших взглядов, становится восприимчивым к внешним изменениям и в итоге повышается конкурентоспособность наших педагогов. Разрешите мне представить программу нашего семинара и спикеров, которые будут работать сегодня с нами. О сопровождении проектов в области образования, реализуемых на территории Республики Коми специалистами муниципальных методических служб, представит Аверин Александр Викторович, заведующий Центром научно-методического сопровождения программ и проектов в области образования Института развития образования. О роли методической службы, муниципального образования и государственной образовательной организации в профессиональном развитии педагогии в условиях аттестации, о проблемах и перспективах расскажет Мыркова Светлана Анатольевна, заведующий Центром аттестации педагогических работников Института развития образования. Об инструментах организации коммуникации в онлайн-режиме представит Лешок Вячеслав Алексеевич, заведующий Центром информационных технологий в образовании Института развития образования. О календаре образовательных событий. С календарем образовательных событий вас сегодня познакомит Игнатьева Анастасия Николаевна, методист Центра развития общего образования и социализации личности Института развития образования. Также сегодня к нам присоединяется методист издательства «Просвещение» Румянцева Наталья Владимировна, которая расскажет о муниципальном учебно-методическом объединении как о центральном звене системы методического сопровождения педагогов в муниципалитете. Я представлю вам работу и презентацию республиканских методических объединений, а также расскажу о конкурсе «Лучшая методическая служба Республики Коми». И первое слово я даю Александру Викторовичу. Пожалуйста. Уважаемые коллеги, добрый день. Я всех приветствую на нашем онлайн-совещании. Не смотрите на то, что меня видно только часть. Мы пытаемся с Анжеликой Васильевной все-таки выдержать какую-то социальную дистанцию, чтобы в меньшей степени было вопросов о том, как же мы работаем и проводим непосредственно наши совещания. Я рад всех вас приветствовать и хочу напомнить о том, что вы можете задавать вопросы в чате, но лучше это делать непосредственно в верхнем правом углу. У нас имеется для этого соответствующая кнопка, где вы можете непосредственно задать любой из вопросов. Я хотел бы остановиться и на примере одного из проектов, который реализуется на территории Республики Коми, прокомментировать непосредственно и обозначить роль специалистов муниципальных методических служб по сопровождению непосредственно проекта в области образования. Таковых на нашей территории реализуется достаточно много, и, наверное, одним из самых актуальных в свете решения главной ключевой задачи – это обеспечение вхождения Российской Федерации по уровню качества образования в десятку стран мира. Это, конечно же, пристальное внимание тем школам, которые в силу разных обстоятельств демонстрируют низкие образовательные результаты, либо функционируют в неблагоприятных социальных условиях. Хочу обратить ваше внимание, что на территории Республики Коми этот проект реализуется с 2016 года, и раньше это было самостоятельное мероприятие 2.2 в рамках федеральной целевой программы развития образования. Сейчас это выполняется в рамках непосредственно уже реализации национального проекта и в целом государственной программы развития образования в качестве самостоятельного комплексного плана действий, который передается в данном случае уже на субъект, то есть на территорию. Почему я останавливаюсь именно на этом непосредственно проекте? Дело в том, что в настоящий момент разрабатываются уже перспективные
так скажем, изменения, то есть трансформация этого проекта, и об этом тоже пойдет сегодня речь. Мне хотелось бы обратить ваше внимание на следующий слайд. В рамках государственной политики, обеспечивающей непосредственное управление, в данном случае образованием, в целом на территории всей нашей Российской Федерации, обозначено, что при реализации собственно государственной политики внедряется механизм проектного управления. То есть о том, что эта технология становится ведущей, да, мы с вами стали понимать, и это для нас всех стало очевидным, когда мы действительно окунулись в реализацию национального проекта образования и всех входящих федеральных проектов, конечно же, ну и региональных проектов, которые сформированы на уровне нашей с вами республики. В связи с этим в 2019 году, как здесь обозначено, в соответствии со структурой национального проекта образования была приведена непосредственно структура государственной программы развития образования, где обозначено несколько разделов. Для нас это является, по сути, исходной, так скажем, информацией, точкой. Это проектный раздел, где вошли непосредственно мероприятия федеральных проектов национального проекта образования. Это, посмотрите, пожалуйста, конечно же, известная нам современная школа, успех каждого ребенка, поддержка семей, имеющих детей и так далее. Далее, посмотрите, пожалуйста, Министерство просвещения, Министерство науки и высшей школы реализуют и другие, участвуют в других непосредственно проектах, в том числе и самостоятельных. Это содействие занятости женщин, то есть создание условий дошкольного образования для детей в возрасте до 3 лет, национального проекта «Демография», федеральных проектов «Кадры для цифровой экономики», «Цифровая культура», национальной программы и так далее. Деятельность субъектов у нас анализируется в том числе сквозным непосредственным показателям, коим, например, является показатель внедрения целевой модели наставничества на уровне субъекта Российской Федерации и так далее. А второй момент, на который мне хотелось бы обратить ваше внимание, то есть откуда появляются, например, те или иные проекты, да, здесь они появляются не только в рамках уже действующего национального проекта образования, но и в рамках ведомственных целевых программ. Здесь также представлено их описание, и я хочу обратить ваше внимание на одну из них. Это научно-методическое, методическое и кадровое обеспечение обучения русскому языку и языкам народов Российской Федерации. Данная непосредственно ведомственная целевая программа тоже реализуется на территории непосредственной Республики Коми. Следующий момент, на который мне хотелось бы обратить ваше внимание, вот это та непосредственно республиканская модель, которая обозначена у нас и в региональной концепции поддержки школ, демонстрирующих низкие образовательные результаты школ, функционирующих в неблагоприятных социальных условиях, которая отчасти как раз отражает непосредственно весь характер взаимодействия участвующих в рамках данной модели структур и, соответственно, характер данного взаимодействия. Вы видите, что эта модель является, по сути, школоцентрической, где школы-участники проекта непосредственно являются основными субъектами реализации мероприятий в рамках данной модели и концепции в целом. В рамках данной модели, вы видите, организуется горизонтальное взаимодействие между школами-участниками проекта и школами-лидерами, которые могут как раз оказать в самых разнообразных форматах непосредственно и оказать помощь школам-участникам проекта для того, чтобы перейти в эффективный режим функционирования. То есть создать условия для изменения непосредственно качества подготовки обучающихся, либо создать условия для нивелирования неблагоприятных социальных условий, настолько, насколько, конечно же, это возможно. Координация, регуляция, а также части управления, контроль за взаимодействием непосредственно, конечно же, возложено на муниципальные органы управления образованием. В частности, в рамках данного проекта определены муниципальные координаторы, которые курируют деятельность школ-лидеров и школ-участников проекта. Нужно отметить, что в 2020 году отмечается достаточно такое возрастание эффективности, наверное, подобного взаимодействия на уровне муниципалитетов, поскольку в части документирования этих процессов, в части участия, например, в конкурсном движении и так далее, мы видим, что именно поддержка муниципалитетов, поддержка специалистов, которые отвечают за данное направление, повышает
качество взаимодействия данных школ, школ-лидеров, школ-участников проекта. Также позволяют в данном случае демонстрировать уже оптимальный и эффективный опыт взаимодействия, проецировать определенные мероприятия, проводить их уже на уровне республики в рамках сетевого взаимодействия. Ну и, конечно же, нужно отметить, как одно из достижений, в 16 муниципалитетах точно, поскольку на платформе «Мобильный методист» у нас размещены муниципальные программы поддержки школ с низкими результатами и школ, функционирующих в неблагоприятных социальных условиях. Это действительно те позитивные моменты, которые мы можем в рамках данного проекта как раз и обозначить. Дальше вы видите, что взаимодействие и непосредственно со школами, лидерами, школами, участниками проекта и с муниципальными координаторами осуществляет еще две, так скажем, составные структуры. Это Коми-Республиканский институт развития образования, который выступает на территории республики оператором данного проекта, и Министерство образования, науки и молодежной политики Республики Коми. Уважаемые участники совещания, если возникают какие-то определенные технические сложности, попытайтесь перезагрузить, и, возможно, картинка появится и так далее. Технические службы непосредственно сопровождают весь этот процесс. В левой и в правой части на данном слайде у нас представлены все те формы и взаимодействия и те мероприятия, которые являются базовыми в рамках реализации этого проекта. Хочу обратить ваше внимание на следующий момент. Это то, что в региональной концепции или в модели поддержки школ с низкими результатами обучения, школ, функционирующих в неблагоприятных социальных условиях, в этом случае у нас, посмотрите, пожалуйста, да, обозначено полное наименование данной концепции, обозначены функции, то есть полномочия, зоны ответственности и примерные направления работ, которые связаны с деятельностью муниципальных органов управления образованием, муниципальных методических служб, либо муниципальных информационных центров и так далее. Да? То есть фактически здесь мы постарались обозначить достаточно подробно те полномочия, которые действительно могут лечь в основу подобного взаимодействия, дабы обеспечить непосредственно решение главной задачи, это перевод непосредственно школ уже в эффективный режим функционирования, для того, чтобы они уже могли решать проблемы, связанные с низкими образовательными результатами, а также с тем, чтобы создать условия по нивелированию неблагоприятных, так скажем, социальных условий, да, и так далее. Приведу несколько примеров. В частности, это, конечно же, проведение так называемой углубленной диагностики, которая может осуществляться либо самостоятельно, либо параллельно, в данном случае уже проводящийся в рамках данного проекта мониторинговых исследований и так далее. Это, конечно же, участие в разработке и в реализации программ, муниципальных программ улучшения результатов в данных школах. Это проведение, конечно же, на базе школ краткосрочных мероприятий, которые позволили не только обеспечить возможность обмена опытом, передачи наиболее эффективного опыта. Ну и, конечно же, в силу, может быть, разных обстоятельств, удаленности и так далее, да, организовать это, например, уже в какой-то определенной сетевой форме. Еще один момент, на который мне хотелось бы как раз обратить ваше внимание, представлен он на данном слайде, где обозначено непосредственно характер взаимодействия между теми структурами, которые были представлены в модели. Вы видите, да, что у нас, конечно же, создается муниципальное сетевое сообщество, то есть так называемая школьная команда, куда включается школа-лидер, школа-участник и непосредственно муниципальный координатор, также представитель от оператора, который выступает в роли консультанта. Также мы инициировали при необходимости, конечно же, создание межмуниципального сетевого сообщества, и подобный опыт у нас был в 2017 году, когда непосредственно несколько школ-участников объединялись не по территориальному принципу, а объединялись, в общем-то, по более, так скажем, глобальным территориям. Да, это Воркута, насколько мне помнится, и другие северные территории и так далее. И здесь, конечно же, обозначена в данном случае роль и управления образованием, и специалистов муниципальных методических служб, которые непосредственно оказывают, в общем-то, сопровождение всего этого проекта. То есть консалтинговое сопровождение школ-участников проекта,
разработка и реализация в данном случае программ перевода школ в эффективный режим функционирования и так далее. Обратите, пожалуйста, внимание вот еще хочу напомнить о том, что вся деятельность по проекту у нас представлена именно на платформе «Мобильный методист». И, конечно же, все школьные команды, в том числе и муниципальные непосредственно координаторы реализации данного проекта, у них есть возможность размещать информацию не только в виде каких-то определенных документов, но это могут быть и новостные какие-то, например, вещи. Например, вы видите в правом верхнем углу, школьная команда именно Сосногорска разместила приглашение на вебинар в рамках проекта «Эффективная школа». И всех школ-участников, да, непосредственно школьная команда приглашала, и мы тоже информировали непосредственно всех участников об этом. Конечно, нам очень бы хотелось, чтобы эта платформа была действительно не просто как информационная, но еще и, возможно, демонстрирующая, да, какие-то определенные мероприятия, которые были проведены в рамках взаимодействия школьной команды на уровне муниципалитета и так далее. И вот эти вот моменты, они как раз вот, их можно отражать в рамках материала сообщества. В настоящий момент их, конечно же, не хватает. Почему? Потому что чаще всего здесь размещены именно материалы, предложенные в рамках грантового конкурса. Уважаемые коллеги, Министерство просвещения и Рособорнадзор вместе с ФИОКа в данном случае уже обозначили реализацию непосредственно проекта на уровне Российской Федерации, который получил название как 500+. И здесь мною представлен как раз слайд, находящийся непосредственно в презентации директора ФИОКа, да, Стенкевича и так далее. И мне хотелось бы обратить как раз ваше внимание на то, что каким образом будет организовано, опять же, взаимодействие. Обратите, пожалуйста, внимание на следующий момент. Да? Именно Федеральный институт оценки качества образования будет непосредственно той же федеральной надстройкой, условно говоря, тем уровнем, который будет осуществлять координацию и контроль реализации данного проекта на территории всей Российской Федерации. Потому что мы с вами помним, у нас есть главная ключевая задача, обозначенная в национальном проекте образования, это, конечно же, повышение качества образования для того, чтобы добиться непосредственно, так скажем, да, достаточно высокого места в рейтинге непосредственно стран. Посмотрите, пожалуйста, на уровне субъекта и на уровне муниципалитета, то есть региональные органы исполнительной власти, муниципальные органы управления образованием, фактически будут организовывать подобные взаимодействия. ФИОКа инициирует подготовку так называемых кураторов в рамках предметных областей, и эта часть уже делается в рамках проводимых курсов в настоящий момент. И именно данные кураторы при содействии региональных органов исполнительной власти, то есть нашего министерства, и также муниципальных органов управления образованием, фактически будут организовывать и обеспечивать подобное взаимодействие. Части на этом слайде представлены. Да, это организация, в данном случае диагностик, это осуществление непосредственно мониторинговых исследований, административная, ресурсная поддержка проекта и так далее. Ресурсная поддержка действительно достаточно глобальная, это федеральный уровень, региональный уровень, вплоть до локального, например, муниципального уровня. И на сайте ФИОКа уже по этому поводу есть определенные разработки. Школы с низкими образовательными результатами. Вы видите, что, по сути, их содержание и деятельность в рамках данного проекта будет схожим с тем, который мы организуем в рамках уже действующего проекта, то есть формирование и реализация дорожных карт. В настоящий момент данный план формируется на уровне муниципалитета. Если реализуется муниципальная программа поддержки школ, ну и, конечно же, Республики Коми, и оформлена, конечно, в рамках самостоятельного приказа, представлена на платформе «Мобильный методист». А кураторы, в свою очередь, в рамках данной модели, да, будут осуществлять консультирование, мониторинг качества и оценки результативности принимаемых мер. Хочу обратить ваше внимание и, наверное, резюмировать свое выступление следующим образом. На территории Республики Коми всегда будут реализовываться проекты, какие-то будут продолжать непосредственно свое функционирование, какие-то будут появляться новые. Вы видите, на примере данного проекта я как раз вам показал, что возможно со следующего года, как самостоятельный проект «Эффективная школа», да, он может не существовать, а перерасти именно в проект
модель, которую я вам представил, это 500+. Мне хотелось бы акцентировать и подчеркнуть, да, что роль в данном случае специалистов муниципальных методических служб, органов управления образованием в данном случае, она, конечно же, сохранится. И вот на примере вот этого слайда вы можете как раз увидеть, что она будет в данном случае очень важной и первостепенной в части обеспечения администрирования, обеспечения ресурсных поддержек проектов, обеспечения проведения диагностик, мониторинга и так далее. По сути, нужно сказать, что тот проект, который мы реализуем, проект «Эффективная школа», он не выбивается в данном случае из той логики, которая представлена на данном непосредственно слайде. Но в целом может появиться отдельный непосредственно федеральный уровень, который будет осуществлять данный контроль. И завершая свое выступление, оно было в большей степени информационным. Конечно же, хочу в первую очередь поблагодарить те муниципалитеты, которые достаточно активно у нас включились в данный проект. Не удержусь и, наверное, обозначу в данном случае управление образованием и, соответственно, муниципальную методическую службу муниципального района Печора. Объясню почему. Документы, которые, в общем-то, регламентируют деятельность и школьной команды, и муниципалитета, уже были непосредственно размещены на сайте, в данном случае на платформе «Мобильный методист» уже летом. То есть в июне, в начале июля мы видели, понимали, каким образом муниципалитет непосредственно организует эту деятельность. У нас достаточно большое количество достижений, но в целом это не означает, что в других муниципалитетах сопровождение осуществляется как-то из рук вон плохо. Нет, вопрос как раз не об этом. Вопрос как раз о том, что мы действительно в этом году сдвинулись на более, так скажем, качественный, может быть, вот скачок, так скажем, по сопровождению этого проекта. Да, я говорю только в рамках проекта «Эффективная школа». Относительно других моментов, относительно других проектов, мы с вами понимаем, что, наверное, главная проблема – это когда у нас нет четкого представления, да, о той системе проектов, которые реализуются, и, может быть, о той роли, которая возлагается на уровень муниципальных органов управления образованием и конкретных специалистов. Хочу сказать, что в рамках этого проекта все функции обозначены, я постарался это продемонстрировать, они обозначены и представлены непосредственно в региональной концепции и отчасти отражены в региональной программе. Уважаемые коллеги, если у вас есть вопросы, вы можете их задавать. В данном случае, в целом, я благодарю вас за то, что вы уделили внимание моему выступлению и желаю всем успешной работы. Всего доброго. Спасибо, Александр Викторович. Ну, я, наверное, дополню здесь, что даже если посмотреть работу со школами с низкими образовательными результатами, в Институте развития образования регулярно проходят семинары, различные мероприятия в данном направлении. Поэтому хотелось бы, чтобы вы, как методисты, как специалисты управления образованием, тоже участвовали в работе, потому что именно там вы можете увидеть, как строить работу с данными школами, какие направления выбирать и какие формы работы. Также хочется напомнить, что на сайте Института развития образования ежедневно, представлена информация о тех семинарах, мероприятиях, которые проводятся, и вы, как методисты муниципальных методических служб, образовательных организаций, также можете принимать в них участие. Спасибо большое, Александр Викторович. Ну а следующее я передаю слово Светлане Анатольевне Нырковой. Пожалуйста. Добрый день, уважаемые коллеги. Сейчас тоже сориентируюсь, да, где мы находимся в кадре. Уважаемые коллеги, тема моего выступления была заявлена несколько иначе, да, если вот Александр Викторович говорил о проектах, которые включаются на сегодняшний день все методические службы, то я в большей степени буду говорить вот о том развитии муниципальных методических служб, в котором все мы нуждаемся, да не только их. Во-первых, выражу удовлетворенность проведением этого мероприятия. Далее будет выступать наш ректор, и именно, да, вот она обозначала необходимость создания такой школы для методистов.
школы, по которым мы все уже давно скучаем и в которой нуждаемся. Да, необходимость эта стала совершенно очевидна. Напомню, да, расхожую истину, что нет будущего, да, у того народа, у тех людей, которые не помнят свою историю. Поэтому, да, уважаемые коллеги, если говорить о развитии методической службы в Республике Коми, здесь необходимо вспомнить, что на протяжении длительного периода Институт развития образования, да, методические службы школ и других образовательных организаций районов функционировали как единая система по научно-методическому сопровождению непрерывного профессионального развития педработников. Другой временной интервал, да, принес нам с вами вместе с оптимизацией, да, перестройку существующей системы и некоторым образом поставил под угрозу существование системы, да, взаимодействия. То есть, несмотря на усилия, да, отдельных структур сохранить, да, определенные наработки и определенный опыт. И если раньше глазами педработника наша с вами деятельность за счет обилия мероприятий, методических, обучающих, логически завершалась аттестацией педагогического работника, они зачастую даже не замечали, как это происходит и насколько эти вещи взаимосвязаны, то теперь педагогический работник, обретя самостоятельность, да, субъективно определять, да, где учиться, и объективно добровольность аттестации, он остался наедине с самим собой. И вот такого рода одиночество, да, безусловно, сказалось пагубно на нем. Педагогическая профессия, она никоим образом не индивидуальна, да, она социализирована, как никакая другая. И педагогический работник, как никакой другой, нуждается в постоянном, непрерывном профессиональном общении со своими коллегами. Но мы понимаем, да, что деятельность педработника, помимо этого, полимотивирована. И здесь стоит говорить о разных группах мотивов. Наличие, да, потребности в профессиональном развитии учителя, педагога доп. Образования напрямую зависит от ряда факторов. Другими словами, только тогда педагог захочет и сможет закрепить официально за собой, например, какую-то квалификационную категорию, если он наблюдает регулярный интерес и систематические усилия со стороны вышестоящих для него органов, да, будь то директор, методслужба, зауч, мы с вами. Если он усилия эти наблюдает, да, то он будет понимать, насколько это важно, и не останется наедине с собой. Другая группа мотивов, да, она связана с тем, что мы очень интересно стали воспринимать документы, отдав от добровольности аттестации на откуп педагогическим работникам. Напомню, документ 6-летней давности, называется «Порядок аттестации». Там несколько задач у аттестации. И, скажем так, 4 задачи, они связаны с развитием системы образования, саморазвитием педработника, с выявлением его профессиональным дефицитом. И только одна задача, только один мотив материальный – дифференциация заработной платы. То есть вот эти составляющие нельзя забывать вот всем тем людям, которые связаны и влияют на процесс развития педагогического работника, а соответственно успешность получения образования нашими детьми. Таким образом, да, вот, уважаемые коллеги, нужда, необходимость, да, педагогического работника в методической службе разного уровня чрезвычайно велика. К сожалению, она перестала быть еще и осознаваемой. И нам с вами придется проделать достаточно серьезную работу, чтобы, с одной стороны, восстановить веру педагога, да, в то, что такая работа проводиться будет, и, с другой стороны, собственно, восстановить саму эту работу.
Если говорить о том, что делали мы с вами на протяжении последних 5-6 лет, относительно, да, вот, составляющих работы методических систем, то здесь вот, наверное, все же системе аттестации, да, вот, научно-методическому сопровождению, Республиканской аттестационной комиссии краснеть не придется. Да? Последние 5-6 лет мы с вами активно разрабатывали систему оценки профессиональных компетенций. Она закономерно в конце прошлого года получила высокую оценку федералов. Компетенция измеряет. То есть мы обучали экспертов, да, делали это тщательно и регулярно. Тем самым повышали, да, компетентность вот отдельных групп педагогических работников, которые взаимодействуют с более широкими, да, массами педагогов. То есть мы с вами участвовали в апробации федеральных оценочных материалов, да, и выводы определенные мы получили, да, по этим материалам. С одной стороны, выводы были оптимистичны. Мы убедились, что то, как мы с вами измеряем компетентность педработников, адекватно современным требованиям. С другой стороны, Российская Федерация, к сожалению, констатировала о том, что снижается предметная компетентность педработников. Наши не исключение. То есть, соответственно, уважаемые коллеги, мы можем говорить вот о том, что в процессе аттестации мы с вами ежедневно на сегодняшний день пишем рекомендации педагогическим работникам, да, по совершенствованию и по доработке, да, определенных подходов к их деятельности. Мы, по сути, да, создаем индивидуальные траектории повышения квалификации, если мы услышаны. И в этой связи, да, уважаемые коллеги, к проблеме, вот опять же, метод служб хочу отметить следующее, да, и мы говорим опять же о реальных вещах. К сожалению, когда мы с вами в том году анализировали результаты апробации материалов единых федеральных оценочных в нашей республике и в Российской Федерации, не всегда, да, лично мне удавалось видеть достаточное количество лиц, учителей, методистов, да, заинтересованных, которые в этот процесс включились. Мероприятия носили уникальный характер, они не записывались, да, в связи с тем, что мы называли вот реальные проблемы. Поэтому, да, уважаемые коллеги, призываю все-таки обратить ваше внимание на эту составляющую, так как апробация была продолжена в ноябре, в октябре этого года состоялась апробация оценочных материалов для учителей начальных классов. И, соответственно, я продолжаю работу, да, в ключе того, что эту составляющую мы также будем анализировать. Итак, почему вот сейчас обозначила количественный ценз, да, связанный с присутствием вас на наших мероприятиях? Казалось бы, где я, а где физика, да, биология, астрономия. Но, тем не менее, самым главным и значимым, наверное, было то, что во всех этих материалах была очень значимая составляющая метапредметная. И участвовать в обсуждении таких результатов мог любой учитель, мог любой эксперт. Это повышает компетентность, это дает возможность настраиваться, да, на будущие достижения. Если говорить о планах Центра аттестации и участии его, да, в работе методической школы, работе республиканских методических объединений, свои планы частично мы уже обозначили. Да. Безусловно, это прежде всего анализ результатов апробации. Во-вторых, да, это обсуждение общественное, продолжение разработки личного кабинета педагога, да, того инструмента, который технически позволит облегчить, да, процесс как бы накопления и систематизации учителем аттестационных материалов, а по сути материалов педагогического опыта. И еще, да, вот в этой связи хотелось бы мне сказать о мероприятиях, которые планирую провести. Мы очень много работали эти последние 5-6 лет с муниципалитетами. Следующий календарный год планирую сосредоточить свое внимание на работе с государственными образовательными организациями, их
да, методическими службами или людьми, которые осуществляют эту функцию. Мы будем работать с детскими домами, специальными коррекционными школами. Напомню, там тоже есть такие должности, как учитель, да, есть должности педагога дополнительного образования. Поэтому, да, уважаемые коллеги, когда такого рода мероприятия будут проводиться, и здесь я рассчитываю, да, что мы будем прежде всего сотрудничать внутри института с Анжеликой Васильевной, то, безусловно, могу предлагать вот к участию в таких мероприятиях и учителей и школ общеобразовательных. Вчера я уже на заседании аттестационной комиссии в рамках видеоконференц-связи воспользовалась возможностью и проанонсировала еще одно мероприятие, которое вот мы совместно планируем провести. Анжелика Васильевна проделала очень большую работу, проанализировала, да, работу методслужб разных районов, и в этом году, да, своим опытом организации методической работы по теме наставничества, в этом все мы заинтересованы, да, в том, чтобы оказывалось постоянное непрерывное методическое сопровождение наших педагогов. И в этом году вот опыт на конференции, которую организует с 23 ноября Институт развития образования в онлайн-режиме, принять участие могут все, будет представлять свой опыт муниципалитет город Ухта. Поэтому приглашаю всех к участию, к комментированию. Вот мы с Анжеликой Васильевной там будет Короткова Наталья Юрьевна, и я думаю, что это будет как раз тот опыт, когда постарается Ухта показать, как они используют, да, старые разработки в новых условиях, как они разрабатывают и реализуют новые проекты, да, вот с опорой на всех тех педагогических работников, которые работают в муниципалитете. Спасибо большое, уважаемые коллеги. До новых встреч. Как я сказала, да, методическая школа будет работать, учеба будет продолжаться, и вас всех я к этому участию приглашаю. Спасибо большое, Светлана Анатольевна. Ну, а следующий к нам подключается Лешок Вячеслав Алексеевич. Добрый день, уважаемые коллеги. Прошу в чате отметить плюсиком, если меня слышно. Ну, в целях экономии трафика и дать нашей студии немножко передохнуть, буду работать просто с микрофоном, не включая видео. Коллеги, сегодня как бы усложняется обстановка у нас в связи с коронавирусом. Тема у меня была заявлена «Средства коммуникации». Ну вот в данный момент мы сейчас работаем с платформой ProofMe, одной из средств коммуникации. Со многими вы уже, в принципе, знакомы. Нас ситуация весенняя поставила в такие условия, что мы должны были осваивать, кто-то должен был осваивать новые какие-то ресурсы. Мне сегодня хотелось бы вообще сказать и познакомить вас с тем ресурсом, который подготовила КРИРО. Это вообще о дистанционном обучении в Республике Коми. Вот такая брошюра у нас есть. Я потом чуть попозже скажу, где можно ее скачать и увидеть. И мы сейчас поговорим именно о дистанционном обучении. Хотя не хотелось бы, конечно, чтобы школы переходили на него, но иногда это вынужденная мера получается, и как бы учителя должны принять это во всеоружие, и уже как бы время, то, которое нам было дано, должно было сыграть, в общем-то, в их пользу. По дистанционному обучению, во-первых, есть страница «Информационная поддержка» на сайте Минобра. Если мы зайдем на сайт Минобр, то, в общем-то, тоже и родителям, и педагогам информационная какая-то страничка есть. На нашем сайте КРИРО, все знакомы с этим сайтом, тоже есть раздел «Информационно-методическая поддержка дистанционного обучения» при организации дистанционного обучения с применением дистанционных технологий. Ну, все знакомы с нашим сайтом. Если у вас сейчас есть возможность, вы можете на него зайти. И справа у нас серия баннеров. Так вот, второй баннер как раз переводит нас на эту страницу, где какие-то рекомендации могут найти для себя и родители, и учителя,
и преподаватели профессиональных образовательных организаций, и учащиеся. На данном ресурсе приведены все ссылки на федеральные методические рекомендации, приведены федеральные платформы и сервисы, ну, федеральные и региональные платформы и сервисы, в том числе и досуговые мероприятия. Ну, вот здесь указан адрес у меня, но в принципе я сейчас как бы ссылочку в чат кину, чтобы вам не искать, не копаться. Вы можете использовать эту ссылочку из чата. Значит, ссылка на этот ресурс. И параллельно, когда я буду рассказывать, можете зайти и знакомиться с этим ресурсом более подробно. Конечно, педагоги должны знать тоже об этом ресурсе и полезную информацию находить в этом ресурсе. Значит, если вы посмотрите, то на главной странице там перечень нормативных документов есть, всевозможные методические рекомендации Министерства просвещения, Рособнадзора, наши рекомендации КРИРО. Так вот, третье снизу, это как раз вот тот документ, с которым мы сейчас с вами работаем. Его можно скачать, этот документ в PDF-файле, его можно скачать, и давайте быстренько по нему пробежимся. Значит, здесь представлено, во-первых, алгоритм действия образовательной организации при организации дистанционного обучения. Я не буду останавливаться на пунктах, просто быстренько пробегусь по этому алгоритму. Значит, то есть пролистаю некоторые страницы. Значит, чтобы двигаться нам немножко дальше. Шаг 1 мы с вами посмотрели. Вот шаг 2 – сформировать технологическую инфраструктуру, то есть обеспечить учителей необходимым оборудованием и, возможно, познакомить их, кто не знаком еще, с теми ресурсами, которые уже есть. Следующий шаг – это, конечно же, должны быть локальные акты об организации дистанционного обучения или об организации дистанционного обучения с применением дистанционных технологий, наверное, будет правильнее, так как у нас в законе об этом говорится. Наверное, вот эти все документы организационные у вас уже есть, поскольку мы уже прошли определенный этап. Я думаю, что, ну, у кого еще нет, надо сделать так, чтобы они были. Соответственно, подкорректировать должностные инструкции и так далее. Подробно, если школа переходит на обучение с применением дистанционных технологий, то должны быть подробные инструкции и для учителя-дистанционщика, и для учащихся тоже, где, в какое время, как. То есть вопросы, конечно, и к дежурному по расписанию, то есть очень гибко должно быть с учетом всех требований составлено расписание. Еще одна из рекомендаций – это информирование родителей о том, что переходим на дистанционное обучение или обучение с применением дистанционных технологий. Ну вот, как бы, может быть, сейчас… Ну ладно, на этом остановлюсь чуть-чуть попозже. Итак, у нас есть алгоритм действия образовательной организации. Алгоритм действия учителя-предметника тоже здесь представлен. Действия учителя-предметника. И возвращаясь к нашему этому методическому ресурсу, а это действительно целый раздел у нас на сайте, где представлено много ресурсов, и, в общем-то, ни педагогу не надо рыться, копаться где-то по сайтам, можно использовать как раз наш этот ресурс. Далее представлены общие рекомендации по разработке онлайн-урока, модель, структура дистанционного урока, требования к домашней работе. Здесь, конечно, надо очень тонко подходить к домашнему заданию, поскольку, перегружая ребенка домашним заданием, мы вызываем, учитывая то, что во многом это ложится еще на плечи родителей, которые порой бывают заняты, поэтому вызывает большой объем домашней работы, вызывает у них тоже недовольство, и лишний раз как бы тоже бы не хотелось
родители этим обязаны. Значит, здесь же рекомендации по соблюдению санитарных норм, тоже надо учитывать эти нормы. Далее представлен алгоритм действий классного руководителя в период организации обучения с применением дистанционных образовательных технологий. Также на этой страничке у нас представлен сайт «Культурный норматив школьника», где может быть тоже выведены мероприятия внеурочной деятельности. Алгоритм действий для родителей и рекомендации для родителей могут найти на этом сайте, на этом сайте родители для себя. Ну, в качестве рекламы можно сказать о нашем республиканском консультационном центре. Он продолжает работу, оказывает во всех режимах консультационную помощь родителям, и в онлайн-режиме, и по телефону, и по электронной почте. Тоже, используя сайт консультационного центра, вы можете обращаться и получать консультации. Алгоритм действий обучающихся, рекомендации Министерства просвещения, в том числе на этом сайте тоже по использованию обучения с применением дистанционных технологий. И вот эти рекомендации минпросовские в виде инфографики тоже, они и весной рассылались, и сейчас вы их тоже найдете на этом ресурсе. Ну, чтобы не задерживать ваше внимание, эти рекомендации пролистываю. Можно будет потом более подробно с ними познакомиться. И если говорить о ресурсах, которые размещены на этом сайте, сейчас я попробую перейти на демонстрацию рабочего стола. Боюсь, что не хотелось бы, конечно, но боюсь, что может зависнуть, но тем не менее попробую продемонстрировать рабочий стол свой сейчас. Коллеги, в чате отметьте, пожалуйста, если виден мой рабочий стол уже. Плюсиком можно. Значит, если у кого-то зависает что-то, то Ctrl F5 обновить, очистить кэш браузера. Отлично, вижу плюсики, перехожу в демонстрацию рабочего стола. Вот сейчас я нахожусь на странице этого ресурса. Ну и в частности, коль у нас как бы методический семинар, в общем-то, предназначен в большей степени для педагогических работников, хочу показать еще вот те ресурсы, которые здесь есть. Региональные ресурсы. Это в большей степени наш сайт, ну, во-первых, вебинары, которые находятся в нашем видеозале, вебинары КРИРО, но вот здесь они выделены тоже в отдельную, в отдельную папочку, именно вебинары, связанные с организацией дистанционного обучения. Здесь бы хотелось остановиться еще на нашем сайте edu.ercomi.ru. Это единая система дистанционного обучения. И ну, вот сегодня мы с историками говорили, курсы по истории здесь представлены, в том числе для учащихся. Значит, если говорить о федеральных ресурсах, значит, ну вот у нас такая складывается ситуация в некоторых школах, что кто-то использует, предположим, там Учи.ру, кто-то использует Трэш, кто-то использует Я-класс, то есть какая-то разнородность, кто-то сервисы Гугла. Здесь вот была бы рекомендация, школам надо определиться и выбрать какие-то действительно направления, если действительно есть учителя, уже имеющие наработки в том или ином ресурсе, то разделить учителей, кто-то использует Я-класс, давайте присоединяемся и работаем все в Я-классе. Начальная школа, предположим, для них более удобный ресурс был бы Учи.ру. Значит, эти ресурсы условно-бесплатные это каким образом? То есть какая-то часть ресурсов, она бесплатна, и дети могут в любое время зайти и работать, или ограничена по количеству заданий, как на Учи.ру, а какая-то часть ресурсов, где налаживается связь учителя с детьми, то есть какие-то дополнительные уже ресурсы уже подключаются за плату. Яндекс.Учебник сейчас тоже неплохой элемент, у них неплохие уже ресурсы появились.
То есть здесь вот как раз представлены все те ресурсы, которые федеральные в том числе, которые может использовать учитель. В том числе и дополнительные ресурсы. То есть вот такой сервис у нас есть. Прошу его не забывать, прошу использовать в своей работе. И еще на одном моменте мне хотелось бы остановиться. Это несколько слов хотелось бы сказать о сайте, который сейчас рекомендуется, на котором есть курсы, которые рекомендуются для того, чтобы проходить курсы на нем. Это сайт единыйурок.рф. Единыйурок.рф. Так, раздел «Курсы». Сейчас он у меня немножко подгрузится. Раздел «Курсы». И здесь есть возможность тоже пройти сейчас курсы. Значит, можно проходить курсы таким образом, что вы проходите курсы, не выходите на итоговую аттестацию, получаете справку. А если вы выходите на итоговую аттестацию, то последний раз там была цена свидетельства о прохождении курсов, по-моему, была 500 рублей. Но сейчас здесь есть ряд курсов, которые бесплатны для педагогов. Это, например, сейчас это по защите персональных данных. Значит, вышли в августе месяце последние методические рекомендации по защите персональных данных. Я возвращаюсь сейчас, возвращаюсь сейчас в вебинар. И вот эти методические рекомендации хотел вам показать. Так вот, значит, если вы получили уже эти методические рекомендации, хорошо. Предлагаю все-таки посмотреть, изучить их. Мы планируем вместе с Роскомнадзором провести вебинар тоже по комментированию этих методических рекомендаций. Скорее всего, это будет в начале декабря. Так вот, как раз здесь и сказано, что учителя могут пройти курсы повышения квалификации по программе, как раз по вопросам организации обработки персональных данных на вот этом сайте единыйурок.рф. И уже мы неоднократно собирали сведения о том, как проходят курсы повышения квалификации на этом сайте. В том числе и в мае вы должны были отчитаться. Там было 3 курса бесплатных. И вот в этих рекомендациях сказано, что ежегодный отчет должен быть до 14 декабря. Скорее всего, от Министерства образования вы в ближайшее время получите письмо, поэтому можете сейчас, во-первых, довести информацию до педагогов, а мы в сентябре, в марте рассылали по тем 3 курсам информационное письмо о прохождении этих курсов. Я просто напоминаю, найдите, посмотрите это письмо, что отчет все равно до декабря надо будет делать. Поэтому ориентирую вас еще и на курсы по вопросам обработки персональных данных. Коллеги, если есть вопросы, в верхней части, в правой части верхней у вас вкладочка «Вопросы», можно будет задать вопрос. Значит, если кто-то не получил эти методические рекомендации, мне на почту напишите, я вам их вышлю, если они до вас не дошли. Почту сейчас в чате напишу. Спасибо за внимание и передаю слово обратно Анжелике Васильевне. Коллеги. Алексеевич, за такую хорошую информацию. Уважаемые коллеги, действительно, я очень прошу вас, как особенно обращаюсь к специалистам-методистам муниципальных методических служб, обратить внимание на официальный сайт Института развития образования, потому что он действительно очень богат информацией, различными методическими разработками. Я бы очень хотела, чтобы на своих совещаниях вы также рассказывали о данном сайте и рассказывали о его платформах и ресурсах. Спасибо большое. Ну а следующее я даю слово Игнатьевой Анастасии Николаевне, которая расскажет вам о календаре образовательных событий. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Итак, я бы хотела сегодня рассказать еще об одном проекте
нашего Республиканского института развития образования о календаре образовательных событий. Этот календарь образовательных событий – инициатива Министерства просвещения Российской Федерации. Он организуется, работа в соответствии с ним уже не первый год. Но вот мы бы хотели обратить особое внимание, ваше особое внимание сейчас на этот календарь, потому что у нас меняется программа воспитания. Да? Мы разрабатываем в этом учебном году рабочую программу воспитания для каждой образовательной организации. И хотелось бы, чтобы она соотносилась именно с образовательными событиями, представленными на федеральном уровне в календаре образовательных событий. Министр просвещения. Можно? Сергей Кравцов на заседании Комитета Госдумы в образовании и науке, на котором обсуждались поправки по второму чтению президентского законопроекта о воспитании в системе образования, ответил на главный вопрос. Не приведет ли законопроект к увеличению отчетности при создании календарного плана, сопровождающего рабочую программу воспитания? И в этой части министр обратил внимание, что у нас есть федеральный календарь образовательных событий, отмечаются великие праздники. Они могут дополняться региональными особенностями, и речь идет об этом, пояснил министр просвещения, когда ему задавали вопрос о увеличении отчетности. Вводимость статьи 121 общие требования к организации воспитания Федерального закона об образовании Российской Федерации раскрывается механизм организации воспитательной работы, которая будет являться составной частью образовательных программ. И министр предложил после принятия закона провести широкую разъяснительную работу об особенностях применения положений документа, а также уточнил, что для реализации этого закона будет запущен федеральный проект по патриотическому воспитанию. И в связи с этим, да, мы обращаем ваше внимание на закон и на обращение Министерства просвещения Российской Федерации о направлении календаря образовательных событий. В целях приобщения обучающихся культурным ценностям своего народа, базовым национальным ценностям российского общества, общечеловеческим ценностям в контексте формирования в них российской гражданской идентичности и просвещения России, рекомендую в 2020-2021 учебном году включить в программу воспитания и социализации образовательные программы, приуроченные государственным и национальным праздникам Российской Федерации, к памятным датам и событиям российской истории и культуры, местным региональным памятным датам и событиям. Также особое внимание было обращено на то, что при организации мероприятий очень важно выходить на внешних партнеров и сотрудничать действительно с имеющимися вашей рядом ближайших образовательных организаций, учреждениях. Да? То есть это могут быть учреждения культуры, это могут быть физкультурно-спортивные комплексы, с которыми тоже также осуществляется совместная работа в соответствии с теми образовательными событиями, которые предложены в календаре. Ну, вот таким образом выглядит календарь, да, то есть тут даты, которые даны в календаре, они дополняются где-то в какой-то год, остаются неизменными определенные даты, и некоторые даты, получается, у нас добавляются в течение учебного года. Начало учебного года, потому что тогда утверждается календарь. То есть календарь содержит и тематические события, представленные в форме недели безопасности, например, Всероссийского урока экологии и энергосбережения, Всероссийской недели музыки для детей и юношества. То есть также в календаре представлены памятные даты, значимые для нашей страны. День солидарности в борьбе с терроризмом, день окончания Второй мировой войны, День памяти политических репрессий, День космонавтики, юбилей будет в этом учебном году у нас, значимая дата. Да? И в календаре образовательных событий также появляются юбилейные даты со дня рождения великих людей нашей страны и нашей республики. Таким образом, сформирован календарь образовательных событий на 2020-2021 учебный год. Мы считаем, что календарь образовательных событий является важным инструментом организации воспитательной работы обучающихся и предлагаем выстроить системную работу, используя образовательные события, закрепленные в календаре образовательных событий,
дополняя их региональными, местными, школьными событиями каждой конкретной образовательной организации. То есть какова идея, да, к чему мы призываем и, собственно, мотивируем вас как организаторов методических, ведущих методических служб и организаторов вот именно деятельности педагогов и привлечения их ресурсов к организации воспитательной работы в образовательных организациях. Календарь образовательных событий Республики Коми. Конечно же, он тоже основывается на календаре образовательных событий Министерства просвещения Российской Федерации, но дополняется нашими региональными праздниками, нашими региональными событиями и теми всемирными, может быть, добавляются какие-то дни, да, на которые обращает особое внимание уже наше непосредственное Министерство образования, науки и молодежной политики Республики Коми. Так, какие же есть у нас события? Так, обращу ваше внимание на то, чем календарь образовательных событий Республики Коми дополняется, да, календарю, федеральному календарю образовательных событий. Ну, например, 1 октября появляется Международный день музыки, да, и потом 6-го Всемирный день охраны мест обитания. 25 октября Министерство образования Республики Коми предлагает нам обратить внимание на образовательное событие День отца. Также месяц октябрь посвящен 130-летию Вениамина Тимофеевича Чисталева, нашего знаменитого земляка. И вот этот календарь образовательных событий вы также можете посмотреть на сайте Министерства образования Республики Коми и молодежной политики, и можете посмотреть на нашем сайте, мы сейчас к нему обратимся, чтобы вам было удобнее. То есть воспитательная работа организуется во многом благодаря включенности всех субъектов, да, образовательного процесса, и очень важно эту работу провести грамотно, то есть организовать вот эти школьные команды из числа педагогов с классными руководителями, с учителями-предметниками, во главе, чтобы были, конечно же, представители методических служб образовательных организаций и непосредственно руководители образовательной организации. Далее. Вот по направлениям воспитательной работы школы, да, в связи с чем удобен календарь образовательных событий, с тем, что мы можем использовать вот эти образовательные даты для того, чтобы вести работу по направлениям, по модулям, да, если вы обратитесь к примерной рабочей программе воспитания, основа для нашей рабочей программы воспитания, которую мы разрабатываем, то увидите инвариантные модули и вариативные модули, да. То есть мы можем, например, эти события, да, организовать в рамках модуля «Школьный урок», в рамках модуля курсов по внеурочной деятельности, да, то есть если тема этого события перекликается с темой тех курсов, которые реализуются в вашей образовательной организации, в модуле экскурсии, экспедиции, походы, в модуле «Школьные медиа», тоже есть идея, мы ей с вами сегодня поделимся, в модуле «Ключевые общешкольные дела». Каким образом это можно сделать? Так, секундочку, переключу. Ну вот методический портал «Календарь образовательных событий», который представлен на сайте нашего Коми Республиканского института развития образования. Выглядит следующим образом. Мы сейчас, наверное, обратимся к нему. Ага, не слышно, да, меня? Извините, только увидела. Сейчас нарушу дистанцию. Так, итак. Методический портал «Календарь образовательных событий» представлен на сайте Коми Республиканского института развития образования. И мы сейчас обратимся к нему. Можно, да, перейти к сайту. Угу. То есть мы спускаемся, вот как нам уже было сказано, да, по вкладочкам, находим календарь образовательных событий, но это вот небольшая экскурсия, да, чтобы было легче ориентироваться. Хорошо. Таким образом выглядит календарь, он наполняется
методическими разработками как федерального уровня, так и методическими разработками регионального уровня тоже будет пополняться и в соответствии с календарем образовательных событий Республики Коми. Здесь вверху представлена информация, например, документы, и вы можете посмотреть, обратиться к тем локальным актам, которые регламентируют деятельность, связанную с календарем образовательных событий. И вот, например, да, вот здесь можете уже обратиться, ознакомиться, да, с календарем образовательных событий Республики Коми и с теми мероприятиями, которые сюда добавлены. Вот. У нас на сайте тоже представлен. Далее мы заходим да, получается, по вкладке в тот месяц, который текущий, да, и который, к событиям, которым вы актуальны, да, ваше обращение, и потом вы смотрите, да, каким образом можно взять информацию, каким образом ее можно использовать. Вот эти ресурсы мы заполняем специально для вас, для наших педагогов, общеобразовательных организаций. Ну, я думаю, они будут полезны не только им. То есть вот тут методические пособия представлены, да, пока не федерального уровня, будут представлены и, например, пособия уже к тем датам, которые добавлены в календарь образовательных событий Республики Коми. Да? Ну, то есть вот тут подробная информация, ее можно использовать. И можно использовать как на курсах неурочной деятельности, так и на школьных уроках и классных часах, конечно же. Так, далее. Ну, вот таким образом выглядит по вкладочкам. Я думаю, если вы обратитесь к календарю, посмотрите и обратите своих непосредственно педагогических сотрудников, то мы надеемся, что этот материал будет полезен и пригодится. Далее, весной 2021 года мы планируем провести республиканский конкурс методических разработок, который так и будет называться «Календарь образовательных событий», на котором мы будем принимать непосредственно методические разработки от наших образовательных республиканских, да, организаций. И, пройдя экспертизу, уже лучшие практики мы будем размещать также здесь, на нашем сайте. Можно вернуться, если не сложно. Дмитрий, да? Вот. И на что бы я хотела обратить ваше особое внимание, уважаемые коллеги. Вот мы предлагаем образовательным организациям, в том числе и на своих сайтах, также разместить свой школьный календарь образовательных событий. В связи с чем такое предложение, да, возникло и имеет место быть. Ну, то есть вот летом мы просматривали сайты образовательных организаций Республики Коми на предмет наличия программы воспитания, да, и на предмет того, в каком виде она существует и реализуется именно в конкретной образовательной организации. И хотелось бы обратить ваше внимание, что на самом деле не всегда в полной мере отражается та реальная ситуация уровня воспитательной работы, которая организуется в образовательной организации. И получается, что работа осуществляется, мы слышим, знаем, через каких-то знакомых, может быть там, по следам того участия, которое принимается в конкурсах нашего Института развития образования. Да? Но вот информации на сайт мы такой иногда просто не можем увидеть и действительно рассмотреть. И поэтому хотелось бы, чтобы календарь в качестве тех событий, которыми наполнена ваша образовательная организация, тоже присутствовал. То есть его можно ведь наполнить не только событиями федерального уровня, событиями регионального уровня, но его можно наполнить событиями вашего муниципалитета, событиями вашей общеобразовательной организации. То есть открыв, да, любой месяц, получается,
те же родители, законные представители, которые не всегда, к сожалению, имеют представление о том, что же происходит в общеобразовательных организациях, потому что сейчас, собственно, родители не могут даже попасть в школу, да, я сама мама, довожу свою доченьку до школы, да, и прощаюсь с ней, потом только забираю после уроков, да. И хотелось бы, чтобы вот эта связь всех участников образовательного события и, так сказать, освещение той воспитательной работы, которая реально проводится в вашей общеобразовательной организации, была отражена вот в каком-то таком действительно интересном, ярком, событийном ключе. И мы предлагаем, да, чтобы школьный календарь образовательных событий стал тем информационным порталом для всех участников образовательного процесса, который бы содержал описание событий, видео и фото отчеты об участии в образовательных событиях и, конечно же, какие-то итоговые документы о результатах этого участия. А в конце учебного года можно было бы вот на базе такого, да, портала календаря образовательных событий подвести итоги и провести самоанализ по наполняемости школьного портала календаря образовательных событий. Мне кажется, эта идея достаточно интересная и яркая, и вот обратившись к ней, да, на сайте образовательных организаций, любым людям, которым стало интересно, да, посмотреть, чем же наполнена жизнь вашей конкретной образовательной организации в городе Воркута, в Печоре, да, мы можем обратиться и посмотреть, и действительно в одном месте сконсолидированы вот эти вот события и показана вот эта насыщенная, интересная школьная жизнь вашей общеобразовательной организации. Я надеюсь, что эта информация была для вас полезной, надеюсь на сотрудничество и желаю вам успехов. Спасибо, Анастасия Николаевна. Уважаемые коллеги, тоже убедительно вас прошу рассказывать, да, для заместителей директоров по воспитательной работе, учебной работе о данном календаре, чтобы наши педагоги могли воспользоваться, значит, на нашем сайте теми материалами, готовыми материалами, которые уже есть и к классным часам, и к каким-то другим мероприятиям. Ну а сейчас, вот, пользуясь уже тем, что как бы мои коллеги рассказали о работе института, я тоже продолжу, чтобы уже не прерываться, и потом передаю слово Наталье Владимировне. А я бы хотела сегодня остановиться на работе республиканских методических объединений. Вы все знаете, что республиканские методические объединения у нас функционируют уже с 2017 года, значит, в соответствии с положением о республиканском учебно-методическом объединении в системе образования Республики Коми и приказах Министерства образования, науки и молодежной политики Республики Коми о создании республиканских методических объединений. Значит, все научно-методическое сопровождение легло на плечи, конечно же, Коми Республиканского института развития образования. На сегодняшний день, если в прошлом учебном году у нас было 22 республиканских методических объединения, то в этом году их 27. Обратите внимание, у нас прибавились такие республиканские методические объединения, как РМО руководителей школ, учреждений дополнительного образования, РМО руководителей дошкольных образовательных организаций, РМО заместителей директоров по учебной работе, по воспитательной работе. Также у нас логопеды и дефектологи отделились в отдельное республиканское методическое объединение, то есть есть сейчас педагоги, психологи и социальные педагоги, есть логопеды, дефектологи. Ну и также у нас появилось республиканское методическое объединение педагогов среднего профессионального образования, ну и РМО учителей школ, учреждений доп. Образования и учреждений среднего профессионального образования, которые реализуют этнокультурное образование. Значит, какова же цель деятельности республиканских методических объединений? Сформировать вертикаль государственно-общественного управления системы общего образования Республики Коми и новую многоуровневую систему методического сопровождения деятельности педагогов и руководителей, посредством которых создаются условия для принятия обоснованных решений на основе системного видения дальнейших изменений, создаются условия оказания педагогам адресной помощи, а также повышается качество образования и управления в Республике Коми.
Значит, не буду зачитывать сейчас направления, да, сама презентация будет представлена на сайте, но я еще бы здесь хотела сказать, что буквально на следующей неделе данная презентация будет переформатирована в небольшой сборник, который мы отправим во все муниципалитеты, а также во все образовательные организации, где будут представлены все руководители республиканских методических объединений с фотографиями, ну и, конечно, ссылками и данными, куда и как можно обратиться к ним. Наши республиканские методические объединения, значит, заседания, а их 4 в год по каждому направлению. Также на каких платформах вы можете их увидеть? Если вы зайдете на сайт института, мы сейчас туда перейдем. Ага, пожалуйста. Ага, обратите, пожалуйста, внимание, здесь у нас есть раздел «Проекты», есть республиканские методические объединения. Посмотрите, вся нормативная база, уже есть и протокола тех совещаний, которые прошли в этом году. А далее вы видите значки. Это те как раз объединения, да, которые... республиканских методических объединений. Заходим, например, в РМО учителей предметной области искусства, да, так, перескочили немножечко, так, заходим, искусство. Так, здесь представлены руководители методического объединения, планы заседаний, но и здесь же вы видите ссылочку, которая открывает нам вход на портал «Открытое образование Республики Коми». И здесь вы можете увидеть, значит, всю информацию о том, какая работа проводится конкретно, например, данным методическим объединением. Здесь представлены документы, дискуссионная площадка, полезные ссылки, методическая копилка, блоги и сайты педагогов, история в людях, список участников, все мероприятия, которые организуются конкретно республиканским методическим объединением, значит, учителей предметной области искусства представлено, и также по другим методическим объединениям. Вы заходите на портал «Открытое образование», находите ссылку на раздел «Республиканские методические объединения» и посмотрите, пожалуйста, справа у нас все наши методические объединения. Заходите и пользуетесь материалом, который представлен нашими руководителями и нашими членами республиканских методических объединений. Дмитрий Валерьевич, обратно возвратимся на нашу презентацию. Угу. Так, ну и далее. Далее, уважаемые коллеги, вы уже видите, например, РМО руководителей школ, учреждений дополнительного образования. Перед вами руководитель Штин Александра Васильевна, директор государственного образовательного учреждения Коми Республиканский лицей при Сыктывкарском государственном университете. И здесь ссылочки, по которым вы весь материал можете получать. И здесь информация по всем нашим республиканским метод-объединениям. Обратите внимание, это известные в республике люди, известные педагоги, которые курируют республиканские методические объединения. Ну и, конечно же, все вы узнаете, что курирую вопросы республиканских методических объединений в Институте развития образования я, Волкова Анжелика Васильевна. Вы всегда можете ко мне обратиться. Я располагаюсь в институте в 320-м кабинете. И на одном из слайдов мой телефон. Я знаю, что многие знают и мой сотовый телефон, поэтому звоните, будем работать. Мне очень интересно работать с вами. Сразу же скажу, конечно же, планировали мы
практические обучающие с вами семинары. Первый должен был у нас быть с 10 по 12 ноября в Ухте. Спасибо коллегам, очень интересную программу мы готовили, но пока не можем выехать из-за заболеваемости, и он будет проходить в онлайн-режиме 24 ноября. Но вы дополнительно получите от нас письма. Если будут вопросы, пожалуйста, задавайте. Спасибо вам. Когда в августе я направила вам запрос о том, чтобы ваши педагоги подключались в работу методических объединений, подключилось очень много педагогов, более 3000, но хотелось бы, чтобы вы на своих совещаниях все-таки о республиканских методических объединениях рассказывали. Вы понимаете, что вопросы подготовки государственной итоговой аттестации, о новых каких-то нововведениях, об инновациях, все приходит из первых уст. Выступают те люди, которые являются членами аттестационных комиссий, членами экзаменационных комиссий, и они как никто первыми узнают все новости. Поэтому я приглашаю методисты вас включаться в эту работу, в работу республиканских методических объединений, и вы увидите, как это интересно. Ну а сейчас я передаю слово, очень долго меня уже ждет Наталья Владимировна, нашему федеральному эксперту. Прошу вас, Румянцева Наталья Владимировна, вам слово. Вижу теперь себя. Большое спасибо за предоставленную возможность поучаствовать в вашем семинаре. Меня зовут Румянцева Наталья Владимировна, я представляю группу компаний просвещения. И сегодня хотела бы представить вам небольшой обзор основных направлений, в которых развивается... Так, сейчас я научусь листать презентацию, в которых развивается группа компаний просвещения. Безусловно, эти направления непосредственно связаны с национальными целями развития системы образования. Прежде всего, вхождение Российской Федерации в число 10 ведущих стран мира по качеству общего образования, проведение субъектов Российской Федерации оценки качества общего образования на основе практики международных исследований. Также создание условий для воспитания гармонично развитой социально ответственной личности, также как изменение статуса классного руководителя и воспитание как обязательная часть образовательного процесса, также формирование эффективной системы выявления поддержки и развития способностей и талантов у детей и молодежи, ну и увеличение доли граждан, занимающихся волонтерской деятельностью. Хочу рассказать, что есть у просвещения для того, чтобы помочь реализовать эти цели. Перед вами слайд «Единая система оценки качества образования». Красным выделено исследование ПИЗа. Это программа по оценке образовательных достижений учащихся, как сформированность функциональной грамотности, навыков решения проблемных ситуаций, глобальных компетенций и креативного мышления. Хочу показать комплект, который сборник эталонных заданий, серия функциональной грамотности «Учимся для жизни». Ага, вот теперь видно. Сборники сделаны таким образом, что сначала есть задание уже прорешено, которое преподаватель может разобрать с учениками. Более того, после разбора можно познакомиться с критериями оценки. Они особенные, к ним нужно привыкнуть и посмотреть, как начисляются баллы. Потом, после разобранного задания, есть несколько типовых заданий, которые ребята могут прорешать самостоятельно. На все есть ответы в конце сборника, потому что, еще раз скажу, что все эти задания специфические, они практикоориентированы, нацелены на жизненные ситуации. И, в принципе, задача показать, как учащиеся могут применять уже полученные знания и навыки.
Также серия «Функциональная грамотность. Тренажеры». Обратите внимание, математика и смысловое чтение начинается уже с 6 класса. Можно постепенно, поэтапно готовить учащихся к предстоящему международному исследованию. И серия, например, «Физические системы» и «Граждановедение», «Земля и космические системы» рассчитана на 7 и 9 класс. Следующие сборники хочу показать. Они не только помогают формировать функциональную грамотность, но также подходят и для классов с углубленным изучением, для подготовки к олимпиадам, ВПРам, к ОГЭ, ЕГЭ. Они все разделены на предметные области. Ну, на слайде вы видите и химия, и биология, и география, и немножко зависло. И одно из актуальных... Так, пролистала. Не пролистала. Одним из актуальных направлений сейчас в нашей компании в том числе является цифровизация образования. Уж помог в этом карантин или заставил развиваться в этом направлении, но тем не менее мы можем теперь пользоваться уже готовыми ресурсами. Так, на нашей медиатеке, вот здесь дана ссылка на медиатеку, был открыт доступ к электронным формам учебника. На все время карантина можно было бесплатно ими пользоваться. На данный момент есть такая возможность зарегистрироваться на этой платформе для того, чтобы получить возможность предпросмотра любого учебника из нашего УМК. Там дается 16 страниц для того, чтобы вы ознакомились с оглавлением, с началом учебника. Это иногда очень помогает для того, чтобы понять, насколько учебник переработан, насколько он подходит, насколько подходят методические разработки и так далее. Обратите внимание на фиолетовую такую кнопочку «Рабочие программы, методические пособия». Зарегистрировавшись на медиатеке, вы имеете доступ к скачиванию, просмотру рабочих программ. И рядом вебинары от издательства «Просвещение». Также ссылка на интернет-магазин издательства «Просвещение» и интерактивные тетради SkySmart, который тоже является результатом, продуктом за время дистанционного образования во время карантина. Тетради были придуманы для того, чтобы облегчить работу учителя, чтобы была возможность проверять домашние задания, задавать ребятам дистанционно, а не как это было в самом начале по фотографиям, ребята делали, отсылали, и это было очень сложно и для учителей, и для детей. А сейчас сделана новая платформа SkySmart, это интерактивная рабочая тетрадь. Там на данный момент практически все УМК, в скором времени сейчас трудится большая команда техников над этим, и в скором времени все УМК будут там, и пользоваться ей очень просто. Самое главное, что она защищает от списывания. Учитель может отправить всем ребятам разные варианты. Там, по-моему, до 20 вариантов разных. Задания будут типовые, они будут на одну и ту же тему, но уже, так сказать, поделиться своими результатами будет гораздо сложнее. Хочу обратить внимание на вот этот сайт Учитель Клаб. Это новая платформа как ответ на необходимость методической поддержки. Просвещение поддержка или Учитель Клаб можно найти и так, и так. На этом ресурсе доступно очень много полезной информации. Сейчас покажу вот рабочие программы, точно так же вы можете скачивать. Обратите внимание на кнопку конференции.
По этой ссылке вы попадаете сейчас там есть уже одна онлайн записанная конференция и одна еще предстоит. Там, по-моему, была двухдневная конференция «Образование 2020», в рамках которой было очень много экспертных выступлений по поводу качества образования, по поводу работы методических служб, по поводу подготовки к ПИЗе, участия административного состава в подготовке и так далее. Очень полезный ресурс, и можно самостоятельно подобрать для себя какие-то новые инструменты и в рамках методического сообщества уже делиться и пробовать что-то модернизировать под себя. Также есть выход на вебинары от издательства «Просвещение», которые регулярно обновляются и постоянно на самые актуальные темы сразу же выходят какие-то новые информационные блоки. Обратите внимание вот на следующий слайд. Здесь такое расписание ближайших видеоуроков. Это было на вчерашний день. Я оставила вам для примера. Так, секундочку. Угу. И тоже на этой же, на первой странице есть ссылка обратно в нашу медиатеку. Также ссылка на родительский университет. Эта платформа была сделана для привлечения родителей к системе образования, для того, чтобы отвечать на часто задаваемые вопросы, которые волнуют родителей. Там много вебинаров от экспертов-психологов, педагогов-психологов, есть вебинары из предметных областей. И я бы рекомендовала, конечно, родителей направлять на эту платформу для того, чтобы самостоятельно тоже включаться в образовательный процесс. Здесь также есть ссылка на интернет-магазин наш и несколько вкладок: «Страна читающая», «Страна экологическая», «Урок безопасности». Это проекты издательства «Просвещение», в которых тоже можно поучаствовать. Здесь в конце остались приложения, они вам могут пригодиться в работе. Это по изменениям последним, которые касались федерального перечня. Я коротко хотела вас познакомить с тем, что сейчас наиболее актуально в просвещении. Конечно, можно на каждый сегмент сделать отдельное выступление очень долго. И я с удовольствием бы поучаствовала в каких-то предметных вопросах и сделала бы отдельное выступление. Сегодня мне хотелось просто с вами поздороваться, поблагодарить за то, что вы пригласили участвовать в своих семинарах. И обратите внимание на последний слайд. Здесь есть ссылка на интернет-магазин и промокод на скидку в интернет-магазине, промо-10. Также здесь два контакта. Румянцева Наталья Владимировна, методист. По всем методическим вопросам можете писать мне на почту или звонить. Пожалуйста, задавайте любые вопросы. Мы, даже если чего-то не знаем, вместе будем искать ответы, искать выход. Ваша обратная связь дает нам понять, что сейчас наиболее актуально, что вас интересует, какие проблемные области нужно освещать. И РАФ Светлана Васильевна, менеджер, который занимается вашим регионом, и она вам поможет ответить на все вопросы по заказам, как заказать, как доставить и все остальное, вот эти все вопросы к ней. Я благодарю вас за внимание. Больших вам рабочих успехов и всего доброго. Спасибо, Наталья Владимировна. Я надеюсь, что у нас с вами сложится дальнейшее сотрудничество, потому что действительно работы очень много. Нам всегда интересно услышать из первых уст все новинки, все, что
необходимо нашим педагогам. Ну, а сейчас, как бы уже резюмируя свое выступление и наш семинар, я бы хотела сказать, что планируется, я так думаю, в декабре-январе, когда будут подписаны все документы, проведение республиканского конкурса муниципальных методических служб «Лучшая методическая служба Республики Коми». Коротенечко, буквально я вам скажу, что участниками данного конкурса могут стать структурные подразделения муниципальных органов управления образования в форме районных методических кабинетов, информационно-методических кабинетов, отделов и центров различных организационных форм. Ну и также методические службы муниципальных образований Республики Коми. Данный конкурс будет проводиться по двум номинациям. Первая номинация – лучшая методическая служба городского округа и лучшая методическая служба муниципального района. То есть в положении вам будут представлены направления, по которым вы должны будете просто сформировать такой кейс, который представите в управлении образования, и на основании этих материалов будут уже выявлены победители. Уважаемые коллеги, еще раз напоминаю, что мы с вами встречались в июле, вот встретились сегодня в октябре. Впереди у нас еще много различных семинаров. Очень хотелось мне встретиться с вами очно. Очень хочется побеседовать. Мы знаем, что у наших муниципальных методических служб очень много вопросов, очень много проблем, которые нам надо вместе обсудить. Надеюсь, что когда-то у нас закончится пандемия, и мы обязательно встретимся очно. Также хочу сказать, что в 2021 году будут курсы для методистов муниципальных методических служб, которые вы можете пройти. Ну и, конечно же, каждые 2 месяца будут проходить онлайн-семинары в рамках онлайн-школы методиста. Ну, я видела, что поступил один вопрос о том, есть ли у нас... Я так понимаю, РМО физкультурно-оздоровительной направленности, да, он есть. Если вы потом посмотрите мою презентацию, вы увидите, что у нас есть еще Республиканское методическое объединение учителей физической культуры. Спасибо, уважаемые коллеги, и напомню, что чтобы вы включались в работу республиканских методических объединений. Только в прошлом учебном году прошло 61 методическое заседание, 53 семинара. Члены республиканских методических объединений приняли участие в 71 конференции международного, всероссийского, регионального, муниципального уровней. Ну а сегодня я с вами прощаюсь. Надеюсь, что сегодняшний семинар для вас был полезным. Очень бы хотелось, чтобы вы направили еще те вопросы. Они пришли, но не в том количестве, которое хотелось бы. Всего лишь 2-3 муниципалитета, которые представили свои вопросы. Будем работать, будем встречаться. Мы слышим вас, мы будем вам помогать. Очень вас всех уважаем, ценим вашу работу методическую, знаем, насколько она сложна. Вы работаете на целые городские округи, на целые муниципальные районы. Это очень сложно, вас не так много. Однако работа эта очень важна, нужна и ценна. Поэтому всем вам успехов в работе, хороших учителей и всего самого наилучшего.